Эта спартакиада будет проводиться по нескольким видам спорта, но сегодня час X настал для самбистов. В Петропавловске собрались представители воинских частей, которые уже не один год в этом виде борьбы. В их числе и сержант воинской части 6637 Жантелеу Рахимов. Самбо он занимается 6 лет. Соперники все подготовлены. От того схватки будут еще интереснее, говорит участник. Сперва проверяешь соперника, на что способен, а потом свои прям у каждого человека разные приемы. Допустим, у меня свой прием – это жамбас. Побороться за звание лучших самбистов приехали 60 человек. Выступают они в семи весовых категориях, в каждой по 8 спортсменов. Сегодня первый день прошли соревнования. Значит, лучшие результаты показывают такие воинские части, как 6505, город Караганда, 6636, это город Астана, 5451, Караганда. Ну, также 66. 37, город Петропавловск. Айбек Леубаев представляет воинскую часть 6505 города Караганды. Самбо он занимается уже восьмой год. Кстати, в прошлом году уже участвовал в подобных соревнованиях и занял третье место. Поэтому сегодня планку снижать не намерен. К тому же за годы занятий сумел выработать свою тактику ведения боя. Ковер покажет победительнейший. Ничего не могу сказать. Психологический настрой надо себя настроить сначала, а после уже дальше больше дело техники. Победители соревнований будут отстаивать честь сборной регионального командования Орталык на первенстве внутренних войск МВД Республики Казахстан по борьбе с самбо, который пройдет с 25 по 27 февраля в городе Павлодар. Екатерина Белоусова, Фариза Жазитова, Юрий Скаков, Акпарат.